Сегодня у меня распорядок дня такой. С утра я еду добивать свое коленко. То есть, помните, направление на УЗИ мне было коленко, на рентген, анализ мочи сдавать. Затем помочь в садик быстро Раминку закинуть и поехать в Майкудук. В Майкудуке, не доезжая Майкудука, зубной, я буду десна колоть витаминными комплексом. И заскочу еще на пруды к своим родным. Вот это и есть диагностика имхана Архун Медикал. Да. Архун Медикал. Вот здесь вот так вот. Вот я вышла. Сурхан Медикал. Сделали мне снимок. Вот. Теперь завтра будет результат после обеда. Самого снимка описания. Так что это район Юго-Востока. Продолжаем путь. Едем быстренько в район Михайловки. 10:20 у меня запись на УЗИ колена. Ну и заодно дочери помочь Раминку в садик закинуть. Сажусь. Вот на УЗИ стою. Сейчас УЗИ пройду. Стою на УЗИ. Фух. Сейчас, в общем, с этого Санада, с клиники с УЗИ выехала я. Сейчас дочь Софийка маленькая закинули домой. Аташка пойдет, поможет это на второй этаж им домой зайти. В общем, УЗИ меня, конечно, сама врач УЗИ немножко расстроила. Говорит, ой-ой-ой, у вас, оказывается, артроз 3-й степени или 3-й стадии. Я говорю, ну как так? Только месяц, как я начала, вот меня это беспокоить. Но это, говорится, не сразу за один присест, это давно уже, говорит, копилось, все это собиралось. И нагрузка, говорит, была на ноги постоянная, плюс еще и возраст, конечно. Ну, не знаю, я там на подъем легкая такая, знаете, и вес у меня нормальный. Но то, что я считаю, что возраст тут ни при чем, все зависит от энергетики человека. Вот. Я так, в принципе, легкая на подъем, я же говорю, вес у меня небольшой, но 68 килограмм, возможно, вот так. Иногда до 70 доходит, потом я скидываю быстро, 68-67, вот так. А дело, если сказать, в нагрузке, ну, это вот да, нагрузка возможна и целыми днями, всю дорогу, только вот движение на ногах. Поэтому возможно. Ну, говорится, что если что, пойдете еще к терапевту, там назначение получите, а в будущем вас ждет операция, замена сустава. Я говорю, я, конечно, буду без операции. Буду стараться все равно, хоть они не верят в народную медицину, народное лечение. Она говорит, вам не поможет, какой там при таком диагнозе народная медицина, народное лечение. Ну, посмотрим, будем бороться. Ну, сейчас вот Аташка зайдет в машину, и мы уже поедем в зубной. Я знаю, что многие даже мне заметили, что у меня верхняя часть, конечно, зубы уже начинают тоже портиться давно. Нижняя нормально, а верхняя. Поэтому я буду делать сначала уколы витаминные для десен, чтобы все это укрепилось, а потом она будет мне верхнюю часть что-то будет колдовать.
Так что едем сейчас туда, в стоматологию. Ну, на рынок приехали, потому что по пути все. Рынок наш понедельник, короче, отдыхает в основном. Ну, тут работают такие, которым необходимо срочно продать свой товар. По 150 арбузы. По 150 за килограмм арбуз. 150 тенге. Дома яйца кончились, надо купить яйца. Продолжение оптового рынка. Они делятся на разные названия. Вот бутики везде. И бытовая техника. А мы приехали в Куриное царство. Заезжаем на заправку. Вот я пришла сюда лечить зубки. Это есть ХМК. Здесь ремонт. Вот. Я пришла. Иду к своим зубкам. Вышла я. Сделали мне уколы болючие. Здесь меня тоже мой личный лечащий стоматолог отчитала. Надо каждые полгода. Вот у меня прям немножко отечность от уколов. Витаминный комплекс. Двойную дозу она мне вколола. Наверху и по 2 укола, и внизу десна. В 2 года раз я бываю, оказывается, на себе действительно запустила. И в итоге у меня надо что-то делать с верхней частью. Хотя можно было сохранить там, где-то что-то подточить, где-то что-то там короночку одну. А тут получается, не знаю, что будет с верхней частью. Мало того, что в кривь кость, там еще разрушение пошло наверху у меня. В общем, такие дела. Все некогда собой заниматься, а в итоге это все во вред. На моем опыте это не делайте. Заезжаем в Майкудук. Здесь интенсивная стройка идет новых домов. Вот это все новые микрорайоны на прудах. Аптека есть уже, люди уже живут. Это все уже жилое. Привет, мамуля. Как дела? Давно тебя не видела. На родник за водой заехали в Майкудук. Натуральный хороший родник. Вот столько машин у нас. Все, заезжаем домой. В общем, сегодня план выполнен. Своих заданий. Вот родниковая вода наша. Домой выгружаем ее. Зашла домой. В общем, быстро приготовлю. У меня бараньи ребрышки. Плов сделаю, все такое. Ну, смотрите, у меня, видите, какая отечность. Это все чуть-чуть от уколов должно отходить. Что взяла я в ХМК? Яйца на рынке и бублики с маком.